Чувак стоит такой. Добрый день, может вам все-таки приносить что-то для вашей головы, чтобы вы не мерзли? Я говорю, блин, дружище. И чтобы ты понимал, я его купил три разных, три разных купил блядь, да? То есть тупо чувак остановил, ну я специально пошел, посмотрел, ну понял, продавца найти. Я сейчас я Вот, и он мне все, ну, вот, у меня там кепку, потом вот такая вот, кепку просто, еще шапку такую, блядь. Чувак сделал кассу, и просто там не сделал недельную кассу, чтобы ты понимал, блин. Ну молодец, что тут скажешь. Так, кстати, а, людям, после этого, показывает пока вот я еще буду этому комментировать, блядь, короче, заговаривай. Расскажите давай, давай, <плес> Я, сказал, <связ> комментируй». О, комментируй. да. Вот. что-то разбивается, что-то неинтересно, что циклаго, циклаго, они вообще что-то разбились, что-то на гулайте не поставили. Вообще ну, это если бы мы с тобой здесь, и показали. да да, -да. <плес> 天気予報で

Я честно не чую, бочно тут і там живет займится. Чи-щен-чи-чи-чи-чи-чи. То есть у погребе. Хоча запознаватися з вами двоє, але середньо йдуть церівно. Це... Значить, що ж вина органічно чиста, екологічно органічно чиста. Так, чиста така, тобто плесень, який... Ну, в п'ятницький коротше.

Не да? не надо, да. надо, да. надо. Не надо, не надо. Не надо, не Надо, Давайте. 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 mm <laughs> よろ,よろしくお願いします。<laughs> загоняют центральное отсутствие, теплый воздух. И слушай, диск, Ну, я думаю, это такая ситуация, если ширина резины не соответствует ширину, ширине диска, что завалено. тогда да, тогда будет ссорить по рабочему столу диск. А, так, если я из с то она же перекрывает диск, у меня косная. О, а почему? А почему же на монтаж в Германии, Галера? Ну, если не сложно, прайс хотя бы какие-то минимальные, почему же на монтаж в Германии сравнять оплату труда в Европе и у нас в Украине? Это на 4 штуки, да, 60 евро. А если полный комплекс с балансировкой. Допустим, там кроссовер на 17 заехал. На легкосплавных дисках. Сколько это будет стоить? Так не надо казать просто цифру, напиши. Для понимания. Смотри, для понимания, вот бумажка обычная. Вытираю диск, протираю. Огонь. Песня. Видишь, ты вот смотри, ты наблюдаешь уже за несколькими эфирами. Ты хоть... Насколько часто ты видел, чтобы я на легкословах обезжирку брал, использовал? За две недели три раза. За одна колеса 120, сол, или четыре? 100%. М -м, понятно. А у нас получается. А у нас получается 25 евро за 4. Не, у меня такие 16, -е, 16 -е, получается 40. 40. 38, 38 евро за 4, получается. Ну, это если мы берем про джип, а если не пролетаулю. Если мы берем про туда. 30, 30, 30, 30, 38. Вот так 30, 30, 30, мы 30, 30, то тогда уже меньше не мы находимся на периферии на трассе, то всего сейчас спит. Поехали с утра. Рассчитываю, что а, а, да. не вижу, только только у нас и грузовые, и легковые, и сельхоз мы все делаем. Саша, привезу. Саша, в наших сельхозах сами делаем. <связывается> Колеса крутятся, лаваша мутится. <связывается> ну, и что, кунт не сил, вот этот. Шнурок. Шнурок? Ага. А что, кунт не сил, не кунт не сил, что шнурок взял? Эту машину просто весной зимой купили. Мы ее хотим начать. И там такие, конечно, дайте специалисты обслуживали, что вообще я просто. По фурам, конечно, слово, да, до 22 -го года было классно. А на сегодняшний день у нас уже на моих комнатных фурах ездить. Раза, раз, да, а учитывая, что мы на, на дороге, то движение упало раза в 4, чтобы было понятно. Что, а Посмотрите, Каждый Андрюка этот самый. И за эту машинку уже чемоданы в стране пакует. Я, короче, <говорит> я уже смотрел, короче, стоит она 180 гривен, но там, мне надо помещение, чтобы было не меньше 7 метров длиной, потому что она занимает 5,8, ну, всего ну, общая длина машинки, 5,8 метров, понял? Вот. Ну, а между ними еще что надо погрузочное ну, место, да, и заборочное место. То есть там кинул, и она уже по самому не поехала, и все пакует. 180 тысяч вышли, если уже какую-то штуку видишь, да. Блин, у я не стою, да, я смогу смотреть, правильно? Ну смотреть же можно. Ну если есть глаза, значит можно посмотреть. <amentoalan> ну там классная штука, там понял, там положил, я, я, ну на западную оно поехал, оно еще там его сушит воздухом, да. Потом загоняется, все это плёнки затягивается, и еще чуть-чуть поджимаешь, как вообще как вот мази проходит. Блин. <Статист> Слышь, а чтобы а надо вообще идти туда в клину, а в оружие отбалансированное оттуда выехало. Блин, понял, ну, им ну, не получается, надо все равно руками клянуть. Я уже смотрел машинку, короче, станок, который ты просто закатил, поставил, он его сам центрует, сам считывает гердачик, короче, понял, видите. И только он не в такой плоский, как у нас, а вертикальный, понял, машина, а -а -а. стоит. Он его сам, блин, всё портирует, ты шинку туда подкинул, он их просто на площадку шинку подкинул, и он ее сам платирует туда. -без. Сколько стоит, не знаю, okay. но, но уже есть. Да, дедого, да, даёмся, хлопцы, вот эти девчатка. Зараз 9.25, 25. Ровно 30 хвилин, активка перевзута, колеса запаковані в двох разом з войну колес. І одна оптимізація. Хто там це для хитрів, які кажуть, що я, блін, засипаю, засинаю, поки ми робимо. Все, оце ось вам такий результат. Коли нам треба, ми робимо півтори години. Автівку. А коли треба, по іншому ми робимо за 30 хвилин. Чітко, 30 хвилин. Автівка разом. <клес> з оптимацію з упакуванням шин. Все, так, Серега, каву я зараз буду, показываю, що далі долучайся. Добре. Давай,